Магазин часов All-Time представляет мужские наручные швейцарские часы Victorinox. Размеры корпуса: диаметр 40 мм, длина с ушками 48 мм, толщина корпуса 11 мм. Корпус и браслет из нержавеющей стали, циферблат черный гелишированный. На заводной головке логотип производителя. Задняя крышка прозрачная, имеется логотип производителя и информация о часах. Крепление браслета к корпусу мягкое. Размер браслета 19 сантиметров. Застежка бабочка.